Приветствую тебя, дорогой подписчик. На моем канале будет много интересного контента. Подписывайся, ставь палец вверх и оставляй комментарии. Сумерки в предгорьях всегда наступали внезапно, словно кто-то невидимый набрасывал на долину тяжелое сизое одеяло. Старый Джон, чей затылок давно побелел от седины, а руки огрубели от 40 лет фермерского труда, сидел на крыльце, потягивая остывший чай. Его ферма «Зеленые холмы» была тихим местом, затерянным между густыми лесами и скалистыми хребтами. Здесь самым громким звуком обычно было мерное мычание коров на рассвете, но в последние недели тишина стала тяжелой, почти осязаемой. Все началось с отпечатков. Огромные, размером с доброе блюдце, следы когтистых лап на мягкой после дождя земле у самого коровника. Джон знал лес как свои 5 пальцев. Он понимал, что в долину спустился крупный хищник. Тигр. Но было в этих следах что-то странное. Правая передняя лапа оставляла нечеткий смазанный след, а шаг зверя был короче обычного. Той ночью старик не спал. Рядом с ним на скамье лежало старое ружье, начищенное до блеска. Он не был жестоким человеком, но законы природы суровы. Хищник, повадившийся к скоту, — это угроза жизни и заработку. Скрип половиц под тяжелыми сапогами казался Джону громом в ночной тишине. Около 2 часов ночи луна вышла из-за туч, залив загон призрачным серебряным светом. Джон замер, затаив дыхание. Из густой тени лесной опушки скользнул силуэт. Движения зверя были лишены той молниеносной, пугающей грации, которой славятся полосатые хозяева джунглей. Тигр двигался медленно, почти неуверенно, низко пригибая голову к земле. Он пробрался через дыру в заборе, которую Джон из-за больной спины все никак не успевал починить. Старик вскинул ружье, прицелился, чувствуя, как холодная сталь прижимается к щеке, и замер. Тигр не прыгнул на горло первой попавшейся корове. Он не издал ни единого рыка. Подойдя к Молли, старой джерсейской корове, с кроткими, почти человеческими глазами, которая почему-то даже не поднялась с земли, зверь просто опустился рядом. Он прижался изможденным боком к ее теплому животу, глубоко, со свистом вздохнул и закрыл глаза. Молли лишь слегка повернула голову и коснулась влажным носом уха хищника, словно успокаивая его. Ружье в руках Джона медленно опустилось. Мир, который он знал десятилетиями, в следующие 3 ночи сцена повторялась с пугающей точностью. Тигр приходил с последними лучами луны и уходил за мгновение до того, как первый солнечный блик касался флюгера на крыше дома. Джон наблюдал за этим из окна чердака, вооружившись биноклем вместо винтовки. Его терзало любопытство, смешанное с необъяснимым трепетом. Он дал гостю имя — Шэдоу, тень. В этом звере не было ярости. Скорее, это было существо, бесконечно уставшее от бесконечной борьбы за выживание. Молли, обычно пугливая к любому резкому движению, вела себя как мудрая древняя хранительница. Она делилась своим теплом с тем, кто по всем законам природы должен был растерзать ее на части. Джон начал замечать пугающие детали. Шэдоу был катастрофически худым, ребра отчетливо проступали под тусклой свалявшейся шкурой, лишенной здорового блеска. Но самое страшное он увидел на 5-ю ночь,
когда тигр попытался почесать морду. Зверь сильно хромал на переднюю правую лапу. Присмотревшись через мощную оптику, Джон похолодел. Лапа была неестественно раздута, превратившись в бесформенную опухоль, а вокруг запястья виднелось что-то темное, врезавшееся глубоко в живую ткань. «Проклятые браконьеры!» — прошептал старик, чувствуя, как внутри закипает праведный гнев. Он понял все. Тигр пришел сюда не за легкой добычей. Он пришел умирать туда, где было тепло, тихо и не было врагов. Молли для него стала не обедом, а последним оплотом безопасности в мире, который решил его уничтожить. Тигр искал не мясо, а избавление от ледяного одиночества смерти. Утром Джон отправился к тому месту, где Шэдоу выходил из леса. Он нашел место, где зверь устроил себе временное лежбище. Там среди примятой травы лежали капли засохшей сукровицы. Старик понимал, гангрена или истощение заберут Шэдоу в течение недели. Он принял решение, которое любой другой фермер назвал бы опасным безумием. Джон позвонил доктору Арье, ведущему ветеринару из государственного заповедника, с которым его связывали годы старой дружбы. «Арья, мне нужно, чтобы ты приехала с транквилизаторами для крупных кошек и полным набором для сложной хирургии. Джон, у тебя снова проблемы с быком», — раздался в трубке сонный, но участливый голос. «Нет, Арья, у меня в загоне тигр, и если мы не поторопимся, он станет трупом». Когда через несколько часов команда специалистов прибыла на ферму, Шэдоу даже не попытался уйти. Он лежал в углу загона, тяжело и часто дыша. Молли стояла прямо перед ним, расставив ноги и опустив рога в сторону незваных гостей. Она защищала хищника так, будто это был ее собственный теленок. «Невероятно!» — прошептала Арья, глядя в бинокль. «Она не дает нам подойти. Они связаны чем-то более сильным, чем инстинкт». Потребовалось немало терпения, чтобы выманить корову в дальний конец пастбища и вколоть Шэдоу снотворное. Когда зверь наконец обмяк, Арья приступила к осмотру. Ее лицо побледнело. Стальная проволочная петля, классическая браконьерская удавка, врезалась в плоть до самой кости. Ткани вокруг начали отмирать, а сама проволока вросла в кость, вызывая невыносимую боль при каждом движении. «Как он вообще выжил?» — поразилась врач, осторожно перекусывая стальные жилы кусачками. С такой травмой он не мог охотиться минимум 3 недели. Он должен был погибнуть от сепсиса или голода еще 10 дней назад. Его грела Молли. — тихо ответил Джон, подавая стерильные салфетки. «Думаю, это тепло и ее спокойствие удержали его по эту сторону жизни». Операция длилась почти 5 часов прямо в старом сарае, пахнущем сеном и молоком. Джон ассистировал, вытирая пот со лба хищника, который без своего грозного рыка казался просто огромным, измученным и бесконечно беззащитным существом. Шэдоу оставили на ферме на время реабилитации. Джон наспех переоборудовал массивный вольер для перевозки племенных быков в импровизированный госпиталь. Стены укрепили стальными листами, но оставили одну сторону решетчатой, ту, что выходила во двор. Первые дни были критическими. Шэдоу метался в лихорадке, его сознание путалось. В моменты пробуждения он впивался когтями в деревянный настил, готовый растерзать любого, кто подойдет близко. Но стоило Джону привести Молли к вольеру, как происходило чудо. Корова подходила к самой решетке и начинала мерно успокаивающе жевать жвачку. Этот звук, звук мирной сельской жизни, действовал на тигра лучше любого лекарства. Он затихал, его уши, прижатые от боли к черепу, расслаблялись,
а взгляд становился осмысленным. Джон лично готовил для него еду. Он покупал свежую говядину, перемалывал ее и смешивал с ударными дозами антибиотиков и витаминов. Старик часами сидел у вольера, негромко разговаривая со зверем. Он рассказывал ему о своей покойной жене, о том, как трудно в этом году растут яблоки, о том, что мир бывает несправедлив, но всегда дает шанс исправиться. Через месяц Шэдоу начал осторожно опираться на больную лапу. Рана затянулась, оставив глубокий лишенный шерсти шрам, вечное напоминание о человеческой жестокости и человеческой же доброте. Его шкура снова стала ярко-рыжей, а мышцы, перекатывающиеся под кожей, обрели былую мощь. Он больше не был тенью, он снова становился королем. Настал день, когда Ария вынесла вердикт. Тигр готов вернуться в дикую природу. Джон понимал, что это правильно, но на сердце у него было неспокойно. За эти месяцы он привык к присутствию зверя, к его низкому сопению по ночам. К ферме пригнали специальный грузовик департамента дикой природы. Соседи Джона, которые раньше шептались о сумасшедшем старике с тигром, теперь стояли поодаль, взирая на происходящее с благоговейным молчанием. «Пора, Шэдоу», — прошептал Джон, открывая внутренний засов. Перед тем, как зайти в транспортный контейнер, тигр на мгновение замер. Это не была заминка хищника перед прыжком. Он медленно повернул голову к Молли, которая стояла у ворот загона. Корова издала долгое низкое мычание, в котором слышалась печаль и напутствие одновременно. Шэдоу ответил ей не яростным ревом, а коротким гортанным звуком, который эхом отразился от окрестных холмов. Его выпустили в самой отдаленной части национального парка, в сотни километров от зеленых холмов. Уходя в чащу, он ни разу не оглянулся, и Джон, наблюдавший за выпуском по видеосвязи, знал. Так и должно быть. Дикая душа вернулась домой. Прошло несколько лет. История о тигре и корове обросла легендами, превратившись в местный фольклор, который пересказывали в пабах. Но для Джона это не было сказкой. Благодаря его настойчивости и тем уликам, что он собрал в лесу, обрывкам специфической проволоки и следам протекторов, полиция смогла выйти на след банды браконьеров. Их взяли с поличным при попытке вывести шкуры редких животных. Они получили максимальные сроки, и это было справедливо по закону. Но настоящая, высшая справедливость проявила себя иначе. Однажды холодным осенним вечером, когда Джон, уже совсем ослабевший от возраста, сидел в своем кресле на веранде, он увидел нечто невероятное. Молли, такая же старая и почтенная обитательница фермы, которую Джон поклялся никогда не отдавать на бойню, паслась у края леса. Внезапно она замерла, подняв голову к темнеющим деревьям. Из густого подлеска вышел огромный, могучий тигр. Это был Шэдоу. На его морде добавилось шрамов от борьбы за территорию, но правую лапу он ставил твердо и уверенно. Он не пытался охотиться. Он просто стоял там, величественный и спокойный, глядя на корову, а затем перевел взгляд на светящееся окно дома, где сидел старик. Из высокой травы за его спиной вынырнули два маленьких полосатых котенка. Шэдоу привел свою семью к границе человеческого мира не для того, чтобы напасть, а чтобы показать им место, где милосердие оказалось сильнее голода и смерти. Джон ушел из жизни через неделю после этого визита. Он умер во сне,
с легкой улыбкой на лице, зная, что круг добра замкнулся. Молли прожила на ферме до глубокой старости, окруженная заботой наследников Джона, которые чтили волю старика. Эта история осталась в сердцах людей как напоминание. Иногда справедливость — это не только наказание виновных. Настоящая справедливость — это шанс, данный тому, кто был обречен. Это тихий свет сострадания, который способен превратить заклятых врагов в соратников и согреть даже самую холодную ночь.